Тут вообще от скина, в принципе, мало чего зависит, так что тут скорее просто это играет роль. Ничего не зависит? Ничего не зависит на самом деле. А я тоже даун, да? Ну, мне нравится просто этот скин, и все. Я скорость Я просто быстрее. прокачивала. Я прокачивала скорость, поэтому я бегу быстрее. Ага, я тупой, да? Ахи, а меня убьет сейчас опять, блядь. Я чувствую это. Только Ну, я долго если я в надо. жопу зайду, она на меня задница, да ведь? Ну да, скорее всего. Ну, значит, я так походу не буду делать все. Ну, если ты хочешь попробовать... Давай. Давай, коровка, иди сюда. О, она ничего не делает. У меня будет такая большая собака, что меня даже корову будет бояться. Да. Самый вкусный хлеб. Давай. Черный, это черный хлеб. Да ведь? Да, по факту. С маслом и солью это вообще имба. Нет, я могу купить этого. Это я могу его купить. Какого посмотри в собаках. Мне последних двух посмотри. Какого мне из них купить лучше? Не знаю, мне оба нравятся. Но мне нравится лабай, который не черный. Не черный. Это просто... Или это кавказская овчарка. Я его покупаю, короче. Мне он нравится. А лабай здесь и на месте. Чавай! Я бегу к тебе. Смотри, какой лабай жесткий. Я буду охранять весь маг. Погнали опять. Я хочу деньги. Я хочу мани. Так. Мы можем пойти на медведя. Опять туда. Мы можем пойти на медведя. Давай, где? За Где мной. он? За мной. За мной. Как ребенка можно завести? Как ребенка завести? Он помогает очень жестко, ребенок. Вот он, медведь. Посмотри, оставь, не дерись ты. 5000 хп, хуя. Убегаем. Я по сравнению с ним, я с ним такой милый пиздарь. А про тебя вообще молчу. Алабай хороший, самый сильный. Он бежит на тебя. В крысу, беги, сейчас беги. Куда? Ты нулевый, чел. Зачем он бежал на этого медведя? Я не понимаю. О, за него тоже дают много монет. Было веселее. Сука, хуй ты ходишь. Ну, понравился ты, Мишке, ну что? Да опять такой же мишка. Не сюда толстый. Ты просто близко не подходи, а то он тебя ударит. Пиздец. Какая тебе порода собак нравится? Бигль. Да как есть бигль? Тут есть бигль, только он всратый. Он охеренно выглядит. Кстати, как в жизни этого хула. Ебать ты лох. Ты чё за лох? Смотри, я его опьяняю. Еще раз опьяняю. Я его опьяняю, чтобы он ничего не видел. Сколько там дадут сейчас? У меня сейчас 6 монет. Давай, бей его. Что-то мало монет с него дали. 3000! Хуя! О, за него тоже дают много монет. Молодец, Ангелина. Молодец. Ладно. Молодец. Ладно, пойдем на корову, с нее больше дают. Погнали на эту ферму. Там с нее с одной коровы, что ли, 30 дала. Это много. А если ты в одиночной ее убьешь, то тебе дадут 50. Ну давай, ты на одну корову, я на одну корову. Там же их две. Молодец. Он даже не прыгает, он, блядь, просто проходит сквозь забор. Ну, нормально. Это просто игра стоит 500 миллионов евро. Эпа, куда ты убежала? Чего альфа-самца не ждешь? Жду. Алабая, хлеба. Жду. Ждешь. Да, стою. Ждем энергии, ждем. Можем полаять на нее, чтобы она испугалась. Можем прыгнуть. Ой, куда? Ой, куда? Уя, плюс 38. Заебись. Знаю, корова побеждена. Вы пригласили Джоя на поединок. Давай, иди сюда.